Здравствуйте, ребята! Начинаем урок русского языка. Для плодотворной работы давайте настроимся на урок. А для этого давайте создадим круг радости. Давайте по цепочке пожелаем друг другу пожелания. Андра, я тебе желаю любви. Передаем сердечко. Спасибо. Я тебе желаю здоровья. Аня, тебе желаю. Саля, я тебе желаю радости. Я буду тебя желаю удачи. Я тебе желаю добра. Жанна, я тебе желаю умничка. Молодцы, я тебе желаю. Жанна, я тебе желаю больше жизни. Я тебе желаю. Честно, я тебе желаю радости. Жанна, я тебе желаю хорошего настроения. Владимир, я тебе желаю, чтобы ты всегда такая милая и... Таня, тебе желаю. У вас было домашнее задание. Вы должны были прочитать роман Чингиза Айтматова «Плаха». И для того, чтобы детям тоже было интересно, и вам было интересно, давайте используем сегодня прием, который называется «6 шляп». Вы должны дать оценку роману Чингиза Айтматова «Плаха». Есть кто-нибудь желающий? Тут я расписала все вопросы касательно этого романа, поэтому желающие можете выйти к доске. Кто уже готов? Смотрим на вопросы и по ним же выбираем себе шляпу. Роман основан на идее притворяющейся человеческой природы. С одной стороны, человек в природе и использует природу, потребляя ее через плоды своей деятельности. Что является позитивным в романе? Почему? В романе «Плаха» Чингиза Айтматова позитивным является любовь к детям и к семье. Оно прослеживается и в отношении людей и животных. А главные герои и героини этого романа «Плаха» Бостон и Гулимхан. В них есть олицетворение человечности, чувство равновесия во взаимоотношениях людей и природы. Они хотят помочь и стремятся к спасению хотя бы одного человека или одного животного, но не могут, так как они не очень грамотны, беззащитны и не способны пробудить из-за этого совесть и раскаяние. Молодец. Какие чувства и эмоции появились при чтении текста? В этом романе были разные эмоции, потому что у Акбара появилась волчат, а потом становится грустно из-за того, что волчат погибли и семья Бостона пострадала. Молодец. Черное, что было негативно и опасным? Почему? Негативным и опасным было то, что погибли невинные дети Акбара. И из-за того, что из-за Базарбая и из-за его глупости и жадности погибли волчата и ребенок Бостона. Что можно было изменить в лучшую сторону? Я думаю, что Базарбай не пил и не ходил в лес и не трогал волчат Акбара. Сделано высказано выше высказывание, обобщить до высказывания других групп. Обобщив слова ребят, я хочу сказать, что разум и память вот что отличает человека от животного. Бостон, стремящийся покинуть свою жизнь, веление разума в критические моменты перед лицом смерти и зла. Ведет себя как безумец, как одержимый. Лишь разум способен искоренить зла. Выбор. Плаха – это возмездие. Человек, разрушая мир, природу, уничтожая его в будущем, уничтожает и себя. Молодцы, ребята. С каждой группы у нас вышло по 3 человека, поэтому мы дадим им тоже оценку. Капитана команд потом оцените после этого задания. Садитесь.
Ребята, сегодня я хочу начать урок с эпиграфа, который написал наш великий русский поэт. 4 подпорки человека в жизни. Дом с семьей – это первая подпорка считается, работа – это вторая подпорка, и третья – люди и земли, люди, и четвертая у нас – это земля, на которой стоит твой дом. Земля и дом в данном случае у нас ассоциируются одним значением. Ребята, так как мы сегодня пройдем творчество писателя Валентина Георгиевича Распутина, у нас к этому уроку подготовила биографию этого писателя. На прошлом уроке сама попросилась Асель. Выходи, Асель. Валентин Григорьевич Распутин родился в 1937 года в крестьянской семье. Детство Валентин провел в деревне Аталанка. Закончив местную начальную школу, он вынужден был один уехать за 50 километров от дома. После школы поступила на историю в филологический факультет Иркутского государственного университета. В студенческие годы он стал внештатным корреспондентом молодежной газеты. Окончив университет в 1959 году, Распутин несколько лет работал в газетах Иркутска и Красноярска. Общественной и публицистической деятельности, не прерывая творчество в Иркутске. Распутин содействует изданию прославно-патриотической газеты. Литературный Иркутск входит в совет литературного журнала «Сибирь». У каждого человека есть своя маленькая родина. Тут кусочек земли, который остается на вечную память в сердце человека. Такой кусочек есть и у Распутина, это родная его деревня Аталанка, который писатель воплотил в повести. И остров, и одноименная деревня. 300 лет отживали этот уголок земли русские крестьяне. Неторопливо, без спешки идет жизнь на этом острове. И за те 300 лет с лишним лет многих людей сделала счастливым матера. Но однажды случилось печальное событие не только для жителей этого деревеньки, но и для самой матеры. Надумали построить на реке мощную электростанцию. И всю деревню надо было переселять в новые поселки. Ребята, по повести Валентина Распутина в 1981 году российские режиссеры сняли фильм, который называется «Прощай». Режиссером этого фильма является Климов. Я прошу вас посмотреть небольшой отрывок из этого фильма. Взять на себя повышенное обязательство. Трудные наступают дни для всех нас. Но будущее водохранилище должно быть очищено в срок. Кресты рубят! Рвется море! И поплывут твои кресты! Настало нам ответ держать. Матеру не потопили, я тут хозяин. Сегодня на уроке вам встретятся ключевые слова и словосочетания. Это такие слова, как «малая родина», «дом», «матера». Эти слова, в принципе, являются синонимичными по значению. Что они обозначают? Это в первую очередь место, где вы родились и выросли, место, где проходил и проходит определенный этап жизни человека. У нас ключевые слова: прощание, толкование, расставание, проститься с кем-либо, покинуть что-нибудь, расстаться. Выписка из текста. Отпивший тот час появления печального курения, последнего прощания. Ключевые слова: материя, толкование, остров и одноименная древняя. Выписки из текста. Только они и остались в материи. Все остальные съехали. Все? Дорогие ребята, следующее задание, это тоже групповое задание. Вы должны, каждая группа должна ответить на вопросы по тексту. Первый вопрос. Сколько жителей Матери осталось в деревне? 3 старухи, парнишка и молодой. Второй вопрос. Что взял с собой старух? Сундук из фанеры. Молодец. Вторая группа. Группы выступает Антонина. Как решила поступить Дарья с избой? Решила поступить с избой как с живым существом. О чем вы думали, когда без прошения бабки дарить с избой? Думаю, что такое возможно только тогда, когда живешь в доме на земле. Молодцы, ребята.
На связи Владимир Григорьевич Распутин, прощание с матерой, были старики. И первый это Дарья Княгина, героиня образец настоящей русской женщины. И по моему мнению, Дарья для подражения для местных женщин в селе. И из жизни ушли ее дети и муж, но она была все равно, была очень смелая и сильная. А второй это Настасья Карпова. Настасья была очень слабая характером, и все ее дети умерли или погибли. И после этого Настасья была очень слабая и начала чудить. Молодежь – это которая легко оставила деревню, где она родилась и выросла. Это Андрей, Плавка, Павел, она вынуждена так сделать. Молодежь хочет узнать что-то новое и не сидится на одном месте. И молодежь живет в будущем и растает своей малой родиной. И старики не понимают молодежи, а молодежи старики. У каждого есть своя правда. Это вам такое задание. Мы сегодня подготовили, называется «Дерево предсказаний». Каждая группа должна привести вариант окончания или концовки этого произведения. Дарья пришла себе, но в один прекрасный день из города приехал ее сын и пытался уговорить ее поехать с ним в город. Но Дарья отказалась. Однажды Дарье надоело быть одной. И когда ее сын последний раз пытался уговорить поехать с ним в город, она согласилась. И когда Дарья приехала с ним в город, они живут долго и счастливо. Молодец. Из проплывшего лодки уходил один мужчина и прибежит к Дарью. Потом проверить и видеть, что она жива. После нее, но она была задыхается и от нехватка воздуха. И мужчина спешит ей первую медицинскую помощь. Но бабушка Дарья останавливает его и говорит: не надо, сынок, я все равно не выживу. И я рада, что умираю здесь, в своем родном земле. И после нее не остановится сердце. И мужчина сообщит о том, Карину и Симу и другие жители деревни сообщит о том, что нашла бабушку Дарью и что она скончался. На похороны бабушку Дарью похоронили ее рядом отцом и матерью. На похороны участвовали все жители деревни. После похороны всех жителей деревни поехали в город. И после нее поджогшие подожгли все дерево и дом. Что ГС строить не обязательно. Поэтому все должны вернуть на свое место. Дарья вначале вернуться в свой дом, потом переезжает сын и невестка Дарьи к нему. И они живут долго и счастливо. На острове, да? Да. Я находится мать выживания. Ее сын отвезет ее в психическую больницу, и она там долго лечится, и это ей не поможет. Так, молодцы. Ребята, давайте закончим урок при помощи рефлексии «Дерево успеха». Перед вами лежат вот такие листочки разных цветов. И вы на этих листочках должны написать. Если вам урок понравился, напишите, что он понравился. Если вы справились с заданием, то вы должны написать, что вы справились с заданием. Если было сложно и вам нужна помощь, то вы можете это все написать на листочках и повесить эти листочки на дерево успеха. Кто написал, можете подойти к дереву, повесить листочки. Молодцы, ребята, спасибо большое. На этом наш урок закончен.